Это черный куб разных игр. Если на его посмотреть, вот что. Это что было? Не страшно. Что это вообще такое? Скажите, объясните. Нет, подожди. Не. Подожди. Я хочу узнать, что это. Что это было вообще? Что это было вообще? Вы хоть понимаете, что это? Я не знаю, что это. Но это черный куб, я каждый раз видел. Кто там... То, что он там передвигался. Каждый раз он передвигался. Не знаю, посмотрим. Ё-моё! Вы хоть знаете, что это? Я знаю. По-моему, паразит его, что ли, оставшийся? Или нет? Но это, помните инцидент, или знаете, инцидент такой, силуэт такой черный. Я такой посмотрел, у его красное небо. Поэтому каждый раз, куда-то я захожу, я каждый раз его вижу. Он куда-то передвигается. Но никто это не обращает внимания. Допустим, давайте. Вы хоть понимали. Он появляется у меня каждый раз в разных играх. И тогда я его посмотрел близко. Прям близко. Все снижается черное. И сейчас что-то черное. Ну ладно, это не допустим. У меня снижается все черное. Красное небо. И это просто козбец. Это полный козбец. Полный козбец. Я сейчас со своим другом тоже разговариваю. Так, где табличка? Чуть не вижу табличку. Так, я забыл, где табличка. Есть табличка. А, вот. Нет. Вот. Так. Вот он переоделся. Вот я поговорил с другом, и мы обсудили то, что это инцидент свист. Это, по-моему, его часть или паразит осталось. Я только его вижу, а и он вообще нет. Пошли. Так вот, я выяснил то, что инцидент свист, его паразит, что ли, остался такой квадратный. Посмотрел, и это то же самое. Посмотрите видео инцидент свист. Там увидите, что там как бы то же самое небо такое. И на черном блоке. Ну, растянутый. Как квадрат. И поэтому меня что-то конец не прибило, конечно же. Конец мне не было. Я поэтому прям не смотрю в него. А то у меня появится свет, и у меня вообще уши вообще бомж. Поэтому остерегайтесь это. Если вы видите его, куда-то он ползет, куда-то вниз, вверх, лево, направо. И он далеко очень. Поэтому осторожно. Не смотрите ему. Если кто-то посмотрит, я не знаю, что случится, но это я не проверял. И всем hello, hi, и всем пока.